Привет, друзья! Мы снова приехали на фабрику к нашим партнерам, чтобы показать вам самые лучшие коллекции. Итак, сегодня в обзоре у нас потрясающая гостиная Веста. Это удачное сочетание классического дизайна и хай-тека. Здесь и фактурная обивка, и каретная стяжка, и прямые формы, но при этом много металла, холодного сияния серебра и стекла. Итак, первое, на что обращаешь внимание в этой гостиной, это, конечно же, комод. Длина его 2,5 метра, высота 66 сантиметров. Корпус выполнен из МДФ, плотного достаточно, выкрашен он в белый цвет. Здесь использована специальная краска, которая обычно используется в автомобильных покрытиях. Она дает вот такое невероятное сияние и блеск. Комод стоит вот на таких ножках из нержавеющей стали. Они создают ощущение легкости в интерьере, несмотря на достаточно громоздкие размеры. Но изюминкой комода, безусловно, является вот этот камин. Здесь используется 12-вольтная система освещения. Кроме того, здесь буквально слышно, как треск дерева раздается. Это очень приятно, очень умиротворяет. Можно развлечься на диване и просто релаксировать. При желании камин можно убрать, это на заказ делается. Здесь можно оставить нишу, в которую можно вставить, например, PlayStation, или просто убрать эту нишу и сделать комод поменьше размером. Отдельного внимания заслужит вот это вот кресло. Посмотрите, оно очень большое, удобное, вместительное. Давайте посмотрим, насколько оно удобное на практике. Проверю на себе. Посмотрите, насколько оно вместительное, и самое главное, здесь такой поворотный механизм используется, что очень удобно. Также в коллекции представлено два вида диванов, один побольше, другой поменьше, можете выбрать по своему вкусу. Также представлена разная обивка, она сделана из итальянского хлопка, а цвет вы можете выбрать на свой вкус. Здесь выполнен дизайн в виде каретной стяжки. Здесь также использован механизм откидывания спинок, за счет чего расширяется пространство и можно удобно практически развлечься с ногами на диване. Это очень комфортно для большой семьи, вот так сидя перед телевизором, просматривать вечернее кино. Также в коллекции представлены вот такие журнальные столики, точнее это трио. Их можно разделить и подставить, например, когда вы хотите попить кофе. Если вам так же, как и нам, понравилась данная гостиная, то вы можете заказать ее прямо сейчас. Все подробности будут написаны в описании под этим видео. Также можете оставлять свои заявки в комментариях, и наши менеджеры свяжутся с вами в ближайшее время. До новых встреч!